были одним из первых и наиболее зловредных врагов Древней Руси. Первые столкновения печенегов с русскими произошли в начале X или конце IX веков. Если же говорить о происхождении, то начало народа печенегов скрывается во тьме времен. И точно неизвестно даже их происхождение. По наиболее распространенной гипотезе, печенеги наряду с аварами, хазарами и половцами были тюркским народом. Однако ничем, кроме аналогии, это мнение не подкреплено. Очень поздний источник 17 века одним из тюркменских племен. Также печенеги могут считаться